знаешь, что это такое? Да, это полиграф. Детектор лжи. Экзактаменте. Я зову его тестер верности. Хочешь испытать мою верность? У тебя есть от меня секреты? Не припоминаю. Кроме того, что я работаю на ЦРУ. Ладно, не волнуйся. Машина сломана. Одно расстройство. Сначала Филиппа, теперь это... Я займусь, Филиппа. Забудь. У меня есть для тебя дело. Мы тут работаем с одним. Продает информацию. Хорошую. Слишком хорошую. Хочет ее перепродать, кукарача. Доставь его ко мне. Он ведет дела, не выходя из своего лимузина. Он не ездит. Сопровождение, телохранители. Покатай его в этом лимузине, а потом привези домой. Мы будем ждать там.
не разработав стратегию отступления. Я не похож на тебя. Я не мелкая сошка. Все преступные организации, все те, кто играет по-крупному, обращаются ко мне, Они в курсе, что то, чем я располагаю, достанется тому, кто больше всех заплатит. Они дорожат мной, как независимым источником. Навредишь мне, последствия этого ты не переживешь и не получишь информацию. Все банды хотят получить то, что есть у меня. Ты работаешь на одну из них? Неважно. Если ты убьешь меня, со мной вместе умрет и необходимая тебе информация. Я изменю лицо Барселоны, но водителю об этом знать не обязательно. Если я умру, тебе от меня не будет никакого толку. Неплохо справляешься, однако на меня много людей работает, а ты один. Интересно, сможешь ли ты выжить? Нет! Отпусти меня! Ну что, раздавим этого кукарача, а? Пауло, примени свой тестер верности. Он сломан. Что, забыл? Он этого не знает. Красиво думаешь.